Потому что когда мальчик из Ипанемы едет к морю, он меня не замечает, я улыбаюсь. А он даже не смотрит в мою сторону. Ну ничего, я стану девочкой из Ипанемы. Но а следующая песня, друзья, наверное, навеет нам прекрасное романтическое настроение. Я вот, например, родилась осенью. Для меня осень — это такое время года, когда хочется творить, когда хочется писать. Я пишу стихи. Я очень люблю осень за то, что серый дождь, он вовсе не скучный. Но и для меня это время, когда можно немножечко помечтать, вернуться в детство. Давайте представим себе что-то прекрасное, что-то хорошее, что мы знаем о осени и за что мы ее любим. Осенние листья. The falling leaves dream by my window. The autumn leaves of red and gold. I see your leaves, the summer kisses. Since you went away, the days grew long, and so I hear a winter song. But I miss you most of all, my darling, when autumn leaves stir. Falling leaves
she went away. The days grew long, and soon I'll be.
Remember.